камин этот ФОК-34 в компании ООО «Гранд Камин». В прошлом году и к концу гарантийного периода он начал давать сбои, перестали работать некоторые элементы. При обращении в эту компанию они мне поменяли на совершенно новый камин, еще более усовершенствованная модель с большими параметрами. Поэтому спасибо этой компании, что она так заботится о своих клиентах.